В общем, парк, конечно, не останавливается. Он чистит, косит. И сделали мы уже 800 метров аллею от брови, каштановая аллея, вся светится. То есть кризис, аллея осветилась. От полицейского дома и до тютифри. Вот это вся длинная аллея это 800 метров здесь. Она светилась. С завтрашнего дня пиковая аллея, красивые фонари большие. Начинать. Это вот так. у нас. Да, которая делает. Совружает дня. Но самое главное же, вот это то, что я мечал, то она зажглась. От дороги, ночью идешь, все влюбленные. Ходят, гуляют, машины едут, видят, что парк светится. То есть уже не пристанут девушки. И мальчикам. Нормально. Когда появился свет на этой? Две недели назад две недели, которая лет 20-10 евро. Но она засветилась. Это граждане, которые ездят, они, наверное, видят. Это все потому что это очень красиво стоит. Вот. старые автомобили или поставили новые? Малые, новые. Просто столбы там некоторые остались, некоторые добавили. Уже сломано, не хватало. Под землей все провели. Красиво, чтобы деревья вот это все не ломало, не крушило. 10 лавочек купили еще. Вот они как раз у нас есть. Будем унавливать. Что таких, что у нас еще есть? Но пока ничего, радует, радуется, он держать. Вызывали мы, и пришли, погуляли, рисуйте, показывайте. Пусть не вижу в этих иковах, которые вы должны были бы сопутствовать, написать еду красавцы. А вот так, помочь, вместе, вместе, где сплотились, и вычислили этот санитарный. И дали бы такое разрешение. Возможно, свои. Силами, которые многие просят, ну, кто бы их могли, пусть мы контролируем, которые можно, которые нельзя. Я прошу помогайте мне, что если это дело лупнет на голову, не даю. Если я его сам то, естественно, я начинаю не делать. Я ни даю его сам, не средству. Их надо просто вылечить, почистить, и будет просто что-то удалить, что-то подсадить. Но это надо сделать. Факт красный. Я не говорю, что это все.